Ну куда мне идти, чтобы попасть к Малецки? Это ж... Даже в полумертвом состоянии он не утратил свои способности. Как же жутко. Эй, там, внизу, поберегись! О! О, первый Лолошка, практически первый мироходец и, походу, первый человек, который смог подписать не вечный контракт с организацией, так еще и на условиях, где я не отвязываюсь от времени. Ну круто, да? Давайте так, скажу честно, либо мне нормально так вешают лапшу на уши, либо мне жестко не договаривают, почему я настолько интересен организации. Напомню, когда Лолошка пытался набить себе цену на фразу «а еще я могу перемещаться через вневременную пустошь», сотрудница то ли не поверила мне, то ли просто о чем-то задумалась, непонятно. Но что точно понятно, дамы и господа, перед вами агент Лолошка. Агент, работающий в одной единственной временной ветке. При этом Лая пока что не знает об этом. Пойдем расскажем? Надеюсь, мне в лицо не плюнут. А вообще, всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в точку невозврата. Поехали! И снова всем привет, дорогие друзья, я Лолошка. Добро пожаловать в точку невозврата. Сезон, в котором мы, агент Лолошка. Отныне называйте меня только так. Ну да ладно, если серьезно, то мы сотрудник на птичьих правах. Я все еще привязан ко времени. Я не могу телепортироваться в какой-то там Синклит, но меня назначили не к какому-то там рандомному сотруднику, а к тому самому Малецки. Как говорится, одни только плюсы, правда? Признаюсь честно, мне действительно интересна реакция Лаи. Она явно удивится, если узнает, что теперь перед ней сотрудник, который не отвязался от времени. Но прежде чем куда-то телепортироваться, у меня новости. Прямо сейчас до серии я пошел в исследовательскую и та-дам! Горький опыт научил меня запасать консервы. Да, наконец-то они будут. Есть только маленькая проблема — костяной бульон. Я посмотрел, как он делается, и оказывается, представляете, там нужны косточки, которые я все это время тупо не добывал. Давайте так, берем костюм, надеваем, выходим. И без лишних слов мы пойдем по вейпоинту «Церковь». Да, это тот самый вейпоинт, где школа, и по идее там я не добыл все супы. Так. Дроны. Походу все. Дронов больше не будет, да? Так, ладно, самое главное, мне нужна школа. Давай побыстрее. Так, здравствуйте, пожалуйста, скажите, что супы я оставлял. Ой, нифига себе, высоковольтный кабель даже есть. Это мы по-любому берем. Вообще, я уже понимаю, что в этой школе я оставил много всего, поэтому по-любому берем все, что плохо лежит. О, наконец-то, хоть какая-то еда. Все, спасибо, спасибо. Только надо еще больше. Все, я супер-мега спокоен, возвращаемся. И, наверное, самое приятное — это помимо супа получить много железа, потому что железо у меня действительно заканчивается быстро. Переплавляйся. Обязательно заряжаем костюм до конца. И вопрос, Лолошка, ты скажешь что-нибудь? Да уж, что тут говорить-то? Всего пара дней убеждений, и на тебе, я уже работаю на организацию. Лая будет в полном восторге. Или нет? Я, конечно, понимаю, что все это для благого дела, но почему-то меня все равно не покидает ощущение, что их методы вербовки увенчались успехом. Черт, какие же замысловатые манипуляции они используют. Да, это вот, кстати, то, о чем я говорю уже несколько серий подряд. Вообще, признаться честно, я считаю, что в реальной жизни вот этот метод манипуляции, когда ты говоришь правду и только правду, он хоть и действенный, но невероятно тяжелый в освоении. По сути, ты мало того, что должен говорить только правду, но и очень грамотно не договаривать. Я уже догадываюсь, что в организации обо мне известно сильно больше, чем я лично успел рассказать, и при этом очевидно, что психологи из них нифиговые, но все-таки я говорю о том, что даже меня, не как Лолошку, а как Рому, они заставили уже дважды переобуться в полете. Так, в итоге костюм заряжается, и, скорее всего, у меня уже давным-давно сделаны супы. Это что такое? О, нет. Только нет. Так, подожди, у меня, по-моему, был этот... Ё-моё, тут что, везде такая хрень? Короче, у меня где-то был огнетушитель. Ща. И снова здравствуйте. Как это работает-то? Потушить?
А, вот, да. Прикольно, прикольно. А, стоп, сейчас буду гореть. Огнетушитель кончился! Ладно, руками. Мне нужен огнетушитель. А почему я продолжаю гореть? А, потому что там тоже. Так, сейчас, погодите. Успеть. Мне нужен огнетушитель. Нет, не умирать. Блин, 2 огнетушителя нужно, получается, правильно? Все, я потушил. Я потушил. Больше огня нет. Вроде бы мне неплохо, но у меня накопилась полная полоска. О, отлично. Если заходим сюда, то все пропадает. Ну, хотя бы так. Надо понять, какие проблемы. Уткар. Так, тепличный модуль, электричество и исследовательский модуль. Огонь! Подожди, все еще огонь? Какого черта? Я не понимаю, у меня реально копится огонь, но... А, во, нашел. Мне нужен огнетушитель. Все. Надеюсь, больше не будет? Да, оно вроде бы больше не поднимается, полосочка остановилась. Ну, как говорится, живем. Тепличный модуль это здесь. Да, электричество полностью полегло. Мы обязательно чиним. Давай, молодец. И проверяем, что у нас тут выросло. Клубника? Нифига себе. Волчьи ягоды, ягоды белодонны. То есть тут может выпасть рандомное растение. Это удобно на самом деле, да? О, еще могу собрать, обалдеть! Да мне бы тут тогда, не знаю, какой-нибудь сундучело. Или... сейчас тут все забито. Ну ладно, я понял. Пока что пусть растет. Простите, я клубнику только возьму. До свидания. Легкая закуска. А, не, подожди, клубника отстой. Тогда мы съедим все сразу. Эй, стоп. Я тут подумал. Я ведь и Малецкий, и той женщине с контрактом сказал, что способен перемещаться через вневременную пустошь. Хотя я же все это время даже сам в этом не уверен. Перемещаться-то я могу, но как? Джон тогда мне ничего не объяснил, поэтому я без понятия, что мне делать. К тому же последний раз на все это ушло много объединенных сил. И не только наших с Джоном. Междумирка тогда тоже сильно помогла. Черт. И есть еще кое-что, что меня беспокоит. И чем дольше я об этом думаю, тем сильнее беспокоит. Они из-за меня ли все это произошло? Конец света, исчезновение жизни во всех мирах. А вдруг это и есть последствия неаккуратного использования этой силы? Что если это такой временной парадокс? Поэтому смотрящий за мной наблюдает. Хотя, думаю, для меня были бы другие последствия, если бы это было бы правдой из-за меня. Так что, нет. Однако, в любом случае, я очень надеюсь, что мне не придется больше возвращаться в эту пустошь. И все ограничится перемещением по мирам. Хотя, даже так, с моими фильтрами это будет проблематично. А с другой стороны, кстати, я помню, что Джону как будто было бы плевать на антискинт. Может быть, и мне не так опасно. Так, ладно, с этим я точно справлюсь. Хотя, вспоминая мои последние переходы, точно ли хватит сил-то? Так, ладно, все, Лолошка, просто соберись. Та женщина Луиза сказала, что наша договоренность действует, пока в этой ветке есть выжившие. Так что, да, надеюсь, мне не придется перемещаться по веткам, пока действует этот договор. Ну не отлично ли? Круто придумал вроде. Кстати, они ведь так и не объяснили, зачем вообще я им сдался. Малецкий тогда очень резко ушел от ответа и... ну нет. И ничего я тогда не ушел. Сказал, как есть. А вот ты-то, видимо, погляди. Решил слукавить. Что? Нет, ничего я не решил. Не-не-не, Лолошка, я только что слышал. Говоришь, можешь прыгать через ветки, а сам надеешься, что не придется? Да нет, Малецкий, ты неправильно понял. Я могу прыгать через ветки. Просто я не уверен, что смогу делать это часто. Ага. Слушай, первое правило работы в штурмотряде. Никогда! Малецкий, слушай, давай без этого, а? Мало того, что ты опять не постучал... Так, ладно. Давай о серьезном, окей? Я принес тебе нужное барахлишко. Погодь. Вот, это раз. О, значок. Значок той девушки? Так, а это? А это два. Надеюсь, с размерчиком угадал. Если что, ты скажи мне, да? Вот, держи. Что? Одежда? Блин, да ладно. Подожди, значок сотрудника организации. Такой же, как у Лаи. Да, действительно, получается, это все-таки значок организации. Ну, ладно, давай тогда вот эту одежду возьмем. Ладно, но... Малецкий, зачем мне форма, если я все равно вынужден ходить в скафандре? Ну, я в прошлый раз вообще так же подумал, поэтому ты и не принес. Но мне сказали, что это обязательно.
что с тобой, как и с любым другим новым рекрутом, нужно идти по регламенту. Хе-хе-хе. Плюс, возможно, ты все же решишься надеть ее. Ну, если ты понимаешь, о чем я. Нет, я не буду отвязываться. Мне в скафандре удобнее, спасибо. Да, ну и ладно. Так, это, инструкцию тебе мадам де Сталь передала, да? Нет. Сказала, что ты передашь. А, да? Ну, тогда ладно, смотри. Во-первых, наша работа, как ты уже мог понять, строится по строгой структуре. Нам дают информацию про цель, описание и координаты. Цель мы ликвидируем. Лолошка, никаких исключений. Эй, Малецкий, вот прям серьезно, прям никаких? Да, никаких. Ну а что если цель еще не лишена рассудка? Или переживает время менее болезненно? Нет, Лолошка, такого не бывает. Ну хорошо, но а как же я? Я-то здесь? Я еще не ликвидирован. Что ты закатываешь глаза? Ох, мать честная, ну мы же сколько раз это уже мусолили. Да, ты исключение, можешь гордиться, Лолошка. Ты первый такой на моей памяти, серьезно. Таких как ты не будет, все. Я хочу, чтобы ты это понимал. И не строил никакие надежды. Обычно все выжившие, запомни, выглядят и ведут себя так, как тот бог. Продолжим, короче. Не перебивай меня, новобранец. Цель мы, значит, ликвидируем. Делаем мы это следуя регламенту по безопасному поведению в поле. И если кратенько, то убедись, что целей столько, сколько обозначил отдел учета. Если же целей больше, вот как, например, с тобой, передай им эту информацию и не действуй без распоряжения руководства. Ликвидируй только тех, кого нужно по заданию. Перед ликвидацией цели, кстати, нужно удостовериться, что... Слушай, это же какая-то целая лекция выходит, а? Если честно, мне очень скучно. Может быть, ты мне на примере покажешь, а? Отставить! Ты очень фривольно себя ведешь, новобранец. Вообще-то я твой координатор, а это означает, что... Да ладно, успокойся, я прикалываюсь. Так, ща. Ну ладно, вот здесь тогда распишись. Типа, ну, прошел водный инструктаж. Блин, Малецкий, ты такой крутой. Сейчас, погоди. Куртка сотрудника организации. Последний писк моды. Буквально. Ну-ка. Ты погляди, ну каков, а. Ща, Малецкий, погоди, у меня тут тест-драйв новой курточки. Ну, честно говоря, можно было бы и штанишки принести тогда, а то что это? Зачем мне эта куртка без штанов? А, нет, стоп, мне реально дали, вот, брюки сотрудника организации, что-то я туплю. Все, переодеваемся. Во, вот это другое дело. Ну-ка, спереди. Ботиночки бы еще дали, кстати, но нет, ботиночек, увы, нет. Давай тогда, подожди, патроны пока что уберем куда-нибудь сюда. Снимаем костюмчик и опять же расписаться, правильно? Ну, окей. Угу. Слушай, Малецкий, я надеюсь, я тебе только что не душу продал. Да не, забей. Ты это сделал еще тогда, расписавшись в контракте Луизы. Так, короче, смотри, мне передали еще одно задание, и мы снова пойдем вдвоем. Вот координаты... Опа, это другая ветка, Лолошка. О, черт, нет, только не другая ветка. Ну так чё? Зря я надеялся, что в другую меня не пошлют. Блин, и что же теперь делать-то? А что, если я сейчас создам какие-то временные парадоксы? Хотя нет. Думаю, если я пойду на что-то совершенно безобразное, то смотрящий вмешается же, да? Ложка? Не может же быть он настолько отчужденным, насколько пытается себя показать. Алло! Ты чё, передумал что ли уже? Контракт подписан, хоть и временный. Назад пути нет. Ой, давай, вот, смотри. И же что? Тут есть какая-то отсылка на что-нибудь? X65963. Ну, честно говоря, я на это могу только посмотреть, кивнуть головой и сказать: ну, окей, ладно. Так, и что это? Ну, говорю же, координаты. Так, и что означают эти координаты? Пространственно-временной ориентир. Но... как я должен перемещаться с таким ориентиром? Ну, а мне-то откуда знать, Лолошка? Это ты у нас мироходец, а не я. Блин, ладно. Ты сейчас-то готов пойти? Ну, а как иначе? Долг не ждет. Тебе это, собраться нужно? Нет, да, пока что подожди, да. Угу. Блин, то есть подожди, зачем ты тогда это сказал, Лолошка? Просто понимаете, если бы, возможно, Лолошка не сказал, что может телепортироваться через временные ветки, тогда бы Луиза не согласилась.
Хотя, с другой стороны, скорее всего бы согласилась. Просто мы на самом деле этого ни разу не делали. И очевидно, что это выпотрошит все силы Лолошки. Ну, то есть, мы тогда это сделали почему? Потому что был Лолошка, был Джон и сила матери. А сейчас, по сути, только Лолошка со скинтонитом. Ну, обалдеть теперь. Давайте так, я не знаю, что меня ждет в другой ветке, поэтому подготовимся прям шикарно. Во-первых, мы уберем все лишнее. Не забываем взять бинты, заряжаем свой костюм, надеваем свой костюм и... Значит, насколько я помню, в прошлый раз я попал в пустошь, когда тот техник пытался переместить меня. Да, я помню. То есть ты хочешь сказать, что Малецкий должен то же самое попробовать сделать? Типа переместить меня в Синклит, но при этом я таким образом попаду в пустошь. Малецкий, поговорим? Чё, как, готов? Ну, вроде как, да, готов. Ну, так... Малецкий, слушай, а можешь попробовать переместить меня куда тебе нужно? Ну, не-не-не, это так не работает, приятель. Да-да, я знаю, что не работает. Ты просто попробуй. Окей. Получилось. Так, супер. Теперь нужно собраться. Смотрящий. Смотрящий, привет. Не надо, не смотри на меня так. Я понял твой намек. Я согласился только, чтобы понять, как выбраться отсюда. Ты-то не помогаешь мне? Ледяной взгляд смотрящего ничего не выражает. Что, серьезно? В этот раз даже сказать нечего. Смотрящий, я не могу тут бесконечно играть с тобой в гляделки. Ох. Вышло информативно, спасибо. Ну... Эй, смотрящий! Ну помоги мне! Ну куда мне идти, чтобы попасть к Малецки? О... Это ж... Да ладно! Смотрящий реально помог? И как это? Ничего себе, тут время еще и вверх работает. О, это что было сейчас? Может быть, надо быстрее? Как там говорил, это место не любит нерешительных, да? Окей, значит решительно бежим вверх. О, получается! Смотрящий! Спасибо! Эй, ложка! Ложка, вставай! О, эй, приятель, ты как, живой? Да, кажется, да. Встать. О, ты погляди-ка на себя! Слушай, а ты ж, получается, не соврал? Ты реально можешь прыгать без отвязки! Офигеть! Тише, пожалуйста, Малецкий. У меня очень сейчас голова болит. Да, конечно, ладно, извини, я реально первый раз такое вижу. Это же просто... Да, пожалуйста, только тише. Ладно. Так. Короче, что у нас вообще тут? Слушайте, блин, на самом деле я тут начинаю задумываться, что... мы должны были скафандры до 4-го уровня улучшить желательно, а то тратится быстро. Ну вообще это жесть! Даже сотрудник организации удивляется, что мы можем перемещаться через ветку. Но, смотрящий, спасибо тебе большое. Я не знаю, слышишь ты меня или нет, но спасибо, это было мощно. Мне, правда, теперь очень интересно, а почему смотрящий помогает? Типа, почему он это сделал? А еще заметили вы или нет, но мне дали эффект угасания искры. О, а еще у меня минус тело. Капец! У меня... Так, бинты, погоди. Давай тогда мы быстренько восстановимся. Не знаю, голова, левая нога. Прям по полной. Очень хорошо, что я взял эти аптечки, но надо было больше. Все, постепенно восстанавливаемся. Ну и где мы в итоге? Куда мы попали? Что это за место? Это похоже на какой-то город. Изначально я подумал, что это Альт-Сити из Идеального мира, но нет, это не Альт-Сити. Ну, вот как-то так. Получается, я в другой ветке. Вот только что это значит? Смотрящий не только не остановил меня, но и помог? Серьезно? Да. Вот я тоже удивляюсь, почему он помог. Все более запутаннее и интереснее история становится, и мне правда доставляет удовольствие за всем этим наблюдать. Особенно от первого лица, как игроку. Так, Малецкий, поговорим? Ну и что, куда нам? Ну, ща, погоди. Тё, как, пришел в себя уже, что ли? Бледный такой. Очень смешно, спасибо.
Слушай, давай к делу, у меня все-таки костюм разряжается. Ну, ладно. Пойдем искать цель. Стой, подожди, а ты не знаешь, где она? Да, знаю, конечно. Тут где-то. Вообще, судя по рапорту, это маломобильное существо. Сюда вообще не хотели никого отправлять. Думали, что в этом нет необходимости. Но существо все-таки само не справлялось. Ну, знаешь, типа, с тем, чтобы умереть. Регенерирует постоянно, что-то такое. О, звучит очень стрёмно. Бедный чувак. Ну или что там, чувиха. Слушай, а как ты вот все-таки это делаешь? Как ты реально перемещаешься? Блин, вот если бы я так умел, я бы и не отвязывался никогда. Я немногое слышал о мироходцах. Доводилось даже ликвидировать парочку. И все-таки я знаю, что обычно сквозь линии вы не прыгаете. Как, Лолошка? Блин, ну хорошо, это удивительно, что вы не знаете. Рассказать, отказаться рассказывать, согласиться рассказать в обмен на информацию. Ну, на самом деле понятно, почему они не знают эту информацию, потому что им недоступна, недоступна, как бы сказать так коротко, концепция времени. То есть, понимаете, отвязанные от времени не знают, что такое время. Я понимаю, что это звучит немного парадоксально и глупо, потому что они работают со временем, но вот как есть. Согласиться рассказать в обмен на информацию. Да, давай. Ну... И что ты хочешь узнать? О, так, еще выбор. Спросить про Лаю, спросить про руководство организации, спросить про Малецкие. Первые два интересно, третий не особо, потому что Малецкий и сам про себя много чего выдает. Давай узнаем про Лаю, а почему все-таки? Что с ней произошло? Это прям интересно. Лая. Подожди, а ты расскажешь? Ну а что конкретно тебя интересует, а? Самое главное, почему Лая все-таки ушла из организации? Ну... Потому что связалась с плохой компанией, скорее всего. Слушай, ну, честно, подробности я не знаю. Наверное, ей там вправили мозги кто-то из бывших сотрудников. Из бывших сотрудников? Подожди, в плане из бывших А такие есть? Бывали бегуны. Говорили, что узнали что-то такое об организации, что больше не хотят в ней работать. Но большинство возвращались все равно. Ну, или выбирали другой путь. Ну, Вообще, я думаю, ты понимаешь, о чем я говорю. То есть, ты хочешь сказать, что Лая может либо вернуться, либо... Да не, забей, Лая, она... Это-то точно вернется. Она у нас впечатлительная, но все-таки рассудительная. Наслушалась историй всяких про руководство. Истории про руководство... А каких это, например? Ну... Да типичная история недовольных сотрудников, я не знаю. Была у нас, знаешь, ситуация в Синклите. Саботаж целый. Пошел какой-то слушок, из-за которого многие отказывались работать. Хотели сместить генерального, что-то такое. О, и из-за чего же? Да, 100% из-за какой-нибудь зарплатной истории. Да я не знаю, Ложка, но я тогда в полях был. Не до внутренних расприй было, понимаешь? Если прям коротко, ну, там какие-то офисные клерки облажались, наверное. Кому-то что-то не так посчитали. Вот недовольные устроили массовую акцию. Кричали, что нужно уничтожить организацию. Лая, кстати, прикинь, в забастовке тоже участвовала. А потом, ну, когда все поутихло, взяла и исчезла. Интересно поподробнее узнать про эту забастовку. То есть, подожди, из-за ошибки в зарплатах говорить об уничтожении организации, это... Малецкий, ты сам-то в это веришь? Ну... Слушай, ну не знаю. Может быть, там организация где-то... Ну, может быть, она там темные схемки устраивает, конечно, признаю. Ну... Это же в любой организации так, сам понимаешь. Деньги-то тоже не из воздуха берутся. Сотрудников нужно на что-то кормить, лечить, что-то там платить и все такое. Блин, да давай так, Лолошка, ну реально, ну ни одна организация не чиста на руку. Я ж точно это знаю. Но я все равно не думаю, что у нас творятся какие-то там запредельные ужасы. Вот. С некоторыми отделами могут поступать не совсем честно, это да. Если они там плохо работают. Эротические истории всякие, типичные корпоративные встряски. Ладно, я понял, не продолжай. Но подожди, вот кое-чего не понимаю. Чё? То есть, есть группа бывших сотрудников, которая убеждает всех из организации уйти? Не совсем. Я, наверное, не совсем правильно выразился. Короче, кто-то хотел уйти и, видимо, позвал Лаю с собой. Но, судя по всему, Лая-то ушла. А вот он или она — нет.
А вообще, раз уж ты только про нее все спрашиваешь... Погоди, Малецкий. И ты хочешь сказать, что таких недовольных сотрудников много, да? Да ну точно меньше, чем довольных-то. Недовольные все равно будут. Организация не может всегда работать идеально, хоть мы к этому и стремимся. Все делают ошибки, Лолошка. В этом нет ничего страшного. Главное, что в организации мы их сразу же исправляем. Всем устроившим забастовку тогда, кстати, сделали какую-то компенсацию. И никто тогда не умер, Лолошка, во. Ну, кроме тех, кто должен был умереть. Да ты только не думай всякого. Я про выживших, которые закончившиеся, говорю, да. Блин, Малецкий. Если честно, от всего этого у меня только больше вопросов возникло. Ну да. Слушай, а вот на мои вопросы, я так понимаю, ты не ответишь, да? Как обычно не ответишь. Кстати, погляди-ка. Нашли живчика. Ай, какое же мерзкое зрелище, даже отсюда. Так. Тут, кстати, если что, вроде тихо. Он последний во все ветки, скорее всего. Давай уже закончим его страдания. Как? Куда? Куда? Я не понимаю. Вот туда. Господи, все. Уточка. О, кстати, уточка, подожди. А вдруг я какую-то пропустил? Блин. Ладно, тут крыши, как будто пропустить было тяжело, но... Ага, логистическое ядро. Вот какие-то медные провода. Это мы берем по-любому. Давай тогда спускаться. Тихо. Блин, вот ты, конечно, телепортироваться-то умеешь, а мне не сказал, как спуститься. Сейчас как-то очень-очень аккуратненько это сделаем. Ай, больно в ноге. Блин. Ладно, вот я уже и здесь. Малецкий, ты там как... О май гад. Даже в полумертвом состоянии он не утратил свои способности. Как же жутко. Подожди, мне кажется, или это... Ноктир? Эй, там, внизу, поберегись! О! Черт! Ты чего творишь, Малецкий? Охудеть! Вот это он, конечно, убийца! Со стажем, черт возьми! А если бы реально на меня Кровь Ноктира. Ребят, я просто хочу кое-что пояснить. Ноктиры — это очень редкие существа, и на момент записи сезона «Голос времени» во всей вселенной, где мы пребывали, Ноктиров было всего лишь 15. Одного из них мы победили, и их осталось 14. Да, я понимаю, что сейчас мы находимся в другой временной ветке, и, возможно, здесь Ноктиров больше, но обалдеть. Кровь Ноктира, насколько я знаю, ценится. Так, ладно, подбираем. Ай, блин, слушай, я не задел тебя? Нет, но зачем ты раздавил его? Нельзя было хоть как-то погуманнее пристрелить хотя бы или... Ложка. Я решил, что даже в его состоянии он быстро восстановит себе ткани, поврежденные после лазерного ранения. Поэтому, бам! Все, и вот сразу... Нет, Малецкий, ты решил просто покровожадничать, признай это. Обижаешь, очень обижаешь. Ладно, слушай, я тут недалеко видел бар. Пойдем, немного отдохнем хотя бы. Давай, все равно быстро справились. Ага. Вот так вот это происходит на самом деле. О, револьвер? Стоп, что это? Это... это из этого мира. Ну я не могу взять, блин, обидно. Слушай, а у меня, наверное, надо воспользоваться аккумуляторами. И я так понимаю, что все? В этой ветке больше никого не осталось, и эта ветка полностью без живых существ? Я правильно понимаю, что мы на всю эту мультивселенную сейчас одни вдвоем? Так, подожди, кровь Ноктира навевает отдаленные воспоминания. Да, сезон «Голос времени». Поговорить. Ну чё, все исследовал, что хотел? Ты слушай, сори, я тебе стакан не достал, не обессудь. Стоп! Подожди. Прежде чем мы продолжим диалог, я сейчас воспользуюсь моментом, я не буду его продолжать. То есть ты хочешь сказать, что я мог полутаться? Так это же хорошая идея. Ты посмотри. Почтовая бумага и перо. Колпак, брюки шеф-повара. Я не знаю, возьму на всякий случай, почему бы и да. Я уверен, что тут должна быть утка. Я на миллиарды процентов уверен, что здесь может быть утка. И также примерно на 2 миллиарда я уверен, что она где-то здесь. Она где-то рядом, и я... Подожди-ка. Кажется, я вижу. Вот она, это же утка. Это же утка, правильно? Да, нет?
Сюда! Кибердак 7702. Мы попали в мир киберпанка, получается. Вот это я взять, жалко, все еще не могу. Здесь просто площадь. Не, я не думаю, что мне надо сюда. Просто пойдем дальше. Попробуем найти здесь. Так, вот, кокосовый напиток. То есть тут подразумевается, что я буду лутаться, следовательно, мне по-любому надо полутаться. Стоп. Это очень похоже на... Да. Туман смотрящего, биение. Плотно закупоренная стеклянная бутылка. Содержит отголосок сущности, называемой смотрящим. От бутылки исходит невыносимый холод и легкая вибрация. Прикольная коллекционочка, берем по-любому. Так, что здесь? Туалет. Туалет. Ну ладно, хорошо. Две вещи это уже неплохо. А, даже 3. Кровь Ноктира. Продолжай. Я тебе что не налил-то? Все равно пить не будешь. О, знаешь, я вот смотрю на тебя, Малецкий, и ты выглядишь очень неправильно. Почему? Вот так с бутылкой. Ты... Мне всегда так говорят, если чё. Ой. Так и чё, на вопрос-то мой ответишь? Ты как так перемещаешься между ветками? А зачем тебе? Ну... А может быть, блин, я тоже так хочу? О, черт. Я как подумаю, что это все-таки возможно, так и... О, такая тоска берет сразу. Вот у кого-то, оказывается, есть такая способность. А у меня ее нет. Ну, что я могу сказать? Что бы я ни ответил, Малецкий так не сможет наверняка, потому что он отвязан от времени. Я переместился через вневременную пустошь. Не уверен, что отвязанные от времени так могут. Вот, да. Неважно, как я переместился, Кацпер. Ты, скорее всего, так не сможешь. Извини. Я могу вот так вот ответить, не упоминая вневременную пустошь. Давай, извини, но не получится. А если смогу, а? Я бы много за такую возможность отдал, на самом деле. Я люблю свою работу, правда люблю, но... Очень хотелось бы, чтобы она когда-нибудь закончилась. Но не так, чтобы я просто ушел бы на пенсию и жил в пансионате напротив Синклита. А типа, ну, по-настоящему, понимаешь? Семью бы там завел, а не собаку, которую иногда переклинивает, и все настройки сбрасываются до заводских. Живую бы завел. Эй, Кацпер, может быть, все-таки есть какой-то способ? Да ладно тебе, нет никакого способа, Лолошка. Нельзя никак обратно привязаться ко времени. Нет, никак. Что, прям вообще? Ладно, я, наверное, пойду отчет заполнять по вылазке. Стой, подожди, ты смерть не зарегистрировал. Да, я потом вернусь. Ага. Ну, грустно ему от этой мысли, надеюсь, с ним все будет в порядке. На грустной ноте мы попрощались сегодня. Малецкий так нахваливает отвязку, а сам, кажется, совсем не рад ей. Да, вот. То есть все-таки промелькивает иногда. Все, завербовали, теперь можно и по душам поговорить, правильно? Только погоди, а как мне в итоге вернуться-то? Стоп, подожди, а реально, как вернуться? Что мне нужно... А, вернуться в бункер, дверь. А, прикольно. То есть я могу, если что, вернуться при помощи интеракции вот здесь. Но, не знаю, надо ли мне возвращаться, я в целом все забрал. А вообще у нас 12% остается, поэтому окей, бам. Так. Слушай, чуть не забыл. Тебе же вроде как помощь нужна с прыжком, да? Да, кстати, было бы неплохо. Ну давай. И ведь, кстати, что бы я делал без Малецки? Отлично. То есть теперь... Да уж. Надо срочно восстановить тело. Это невыносимая боль. Где там мой медицинский модуль? Да, все, перемещение, короче, это очень плохая штука. Будем надеяться, что больше нас в другие ветки не позовут. То, что у меня появилась кровь Ноктира, это прикольно. Не знаю, зачем она мне когда-нибудь понадобится, но... навевает отдаленные воспоминания. Очень круто. Этот сезон очень богат на отсылки, на самом деле, вот что я замечаю. И я говорю не в том плане, что это отсылка ради отсылки, а в том плане, что вся вселенная, благодаря этим отсылкам, как бы живет. Она вспоминает саму себя сюжетно. Уточку обязательно поставим. Вот она, 59-я. Эту утку потянет не каждый коллекционер. Отсылка, что киберпанк не у всех тянет. Да, я понял, туман смотрящего, давай сюда. Вы слышите биение холодного сердца смотрящего. О, да, смотри, реально, по чуть-чуть что-то там есть. А вот здесь?
А, вот здесь просто туман. Давайте так, не буду прям жестко распинаться. Это было вау, а не серия. Прям реально хорошая, мне дико понравилось. Запомнили самое важное. В организации среди работников бывают какие-то стычки. Я не думаю, что стычка связана с зарплатой, как говорит Малецкий. Это явно звучит бредово, но это точно важная информация, мы ее запомним. И на этом будем постепенно заканчивать. Смотрящий, который почему-то помогает мне. Зачем? Блин, ну ладно, на этом мы тоже получим ответы. Надеюсь, вы правда не забудете поставить лайк, не забудете подписаться. Как говорится, дальше больше. И хочется, чтобы это дальше больше было вместе. Поэтому не забудьте, пожалуйста, подписаться. А если вы здесь впервые, то можете еще и позвать друзей. А с вами были Лолошка и Кровь Ноктира, и значки, и перемещение через ветки, черт возьми. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока.